You ready? Let's go Yeah For those of you that wanna know what we're all about It's like this y'all come on. this is Дисциплина в службе помогает нам выиграть, сгруппироваться, собраться и все вместе. Вот. Главное, до перемоги нужно идти с целью. А цель у нас есть завтра. На все успеваем, находим да. время. Надо работать. Девочки, из какого вы университета? Киевский национальный университет технологии и дизайна. Вы давно занимаетесь этим видом спорта? Вже участвували три рази в цих змаганнях, третій раз брем... завжди міняється, тут да. додається хтось Займалися періодично, але як такої постійної команди в нас немає. Скажіть, я так розумію, є парні зі з вашої команди? Звісно, да? да, Болійте за них. Звісно, звісно, звісно. А Як же нам пар вам парні нашого університету? <звісно> з вашого теж непогані? Ми за всіх боліваємо, але є э, свої такі. Марс, команд. Можно, да, с кожной играет. Відповідно, кто можем в биже, и пуле, то и Скажите, вы вот спортсменка плюс курсантка. Как вы относитесь к тому, что вот девушки занимаются спортом? Вам не тяжело и служить, и спортом заниматься. Как время вообще находитесь? Головне на службі фізична підготовка, без неї ніяк. Е, так як ми міліція повинні боротися з злочинності, а біз пізновантаженці без ніяк. І тому кожен тренеру, кожен день тренування нам допомагає тільки по службі. Дуже приємно, що дівчини займаються спортом і сидять за собою. Дякую вам. Перетягивание канатов стало международным видом спорта совсем недавно. И здесь еще чемпионат Украины, команд не так много, но уже с разных областей. То есть еще к этому виду спорта как бы отношение немножко скептическое с улыбочкой. Но вы посмотрите на людей, которые перетягивают канал. Канаты, да. При этом э -э -э, канат перетягивает не только люди с накачанными мышцами большой массой. Здесь есть команды э -э женские и команда университета нашего университета э является фактически сейчас сборной Украины женской сборной Украины. Вот и э -э, быть. Э -э -э... Инициаторами в каком-то виде спорта Это означает, что следующие чемпионаты И следующие чемпионаты будут проходить здесь И мы к той базе, которая есть у нас По всем видам спорта А вся Киевская область приезжает к нам соревноваться ну, Традиционно все знают, что здесь Это будет правильно да? вот, Если мы сейчас будем поддерживать этот вид спорта Вся страна придет сюда соревноваться перетягивать канаты – это правильно. Конечно, хочется достроить стадион, чтобы он был олимпийским. Сейчас экономический кризис, но все равно государство в конечном итоге его достроит. И к этому надо готовиться. Вот те чемпионаты, которые мы сейчас начинаем в масштабе Украины, в масштабе области, в масштабе университета – это шаг для того, чтобы уже на этой базе люди, приезжающие в гости, участвующие в соревнованиях, знали, что здесь этим занимаются, здесь спорт, и, и, и здесь будут и... проводить соревнования вы и дальше.